Добрий вечір, чую. Розкажіть, будь ласка, про деталі, можливо, які ми не повідомили наразі, про які вам відомо, як відбувся вибух, і чи, яке постраждало майно? Можливо, і чи є... ми бачили, що тільки вікна опалені двері постраждали так само? Ну ви знаєте, це второй случай, другий ЧП в нашому фонді, тому що за 10 днів, за останні 10 днів, 26 декабря Нам розбили окна. И тогда сила удара была ну, так велика, что специалисты сказали, что камень бросался не рукой, а каким-то пневматическим приспособлением. Но поскольку имущество не было не повреждено, только разбито было окно, мы не сообщали в милицию, в общем-то мы сначала это трактовали как хулиганский какой-то случай. Но вот через 10 дней, скажем ровно, сегодня ночью в 4 часа, вернее сегодня в 4 часа утра, мне позвонила охрана, наша структура, которая охраняет наш офис, и сказали, что совершен поджог. На самом деле были облиты входные двери, у нас двери выходят прямо на улицу, улицу коммунаров, и были облиты оба окна недостаточно высоко, более метра над уровнем земли, облиты неизвестной... Жидкостью сейчас милиция разбирается, что это такое, но это не а, дизельная и не бензин. И нашли две канистры из под этого средства сейчас выясняют. А, более того, у нас в двери есть такая прорезь для почты, и туда была тоже налита эта жидкость. Не успели эм, поджечь внутри, или я, я уж не знаю. Слава богу, что не загорелась. Вот, потому что от нас охранное ведомство находится буквально в квартале, они приехали и первый, и второй раз за две минуты, но... Скажем, сейчас складывается такая картинка, что, наверное, это оба эпизода несут или выполнены одними и теми же людьми. Учитывая, что сегодня в Одессе взорвали волонтерский центр, подорвали, то перед этим были тоже случаи. Мы сначала думаем, или первое, первый наш вариант, что это попытка дестабилизации в тех регионах, где нет АТО. И, конечно же, это направлено в первую очередь на организации, которые занимаются помощью военным. Мы не занимаемся помощью военным, находящимся в АТО. Мы оказываем помощь черсонским военным формированиям, в первую очередь черсонскому пограничному отряду. И мы это делаем с майями поскольку э, Херсонщина стала пограничной областью, у нас образовалась граница, и э, мы решили, что это те люди, которые... Ну, когда-нибудь военные действия закончатся, и очень хочется, чтобы как можно быстрее, и те военные формирования, которые стоят сейчас на границе э, Херсон-Крым, э, Чернигов, Черкасы, там, других, Житомир, они уйдут, останутся наши херсонские пограничники. И поэтому наш главный рецепт клиент, есть такое выражение в благотворительных фондах, то есть это наш целевой клиент, это Херсонский пограничный отряд, хотя мы помогаем и батальйону Херсон, и национальной гвардии херсонским подразделениям, и ПВОшникам, и вертолетчикам, в общем, все, кто стоит и зарегистрирован в Херсоне. Пані Лариса, але до цього підпало, тобто, ну, ми розуміємо, розбили вікно, але якісь погрози були на вашу адресу, вам якимось а... чином намагалися на вас стиснути, чи просто спалили, ну, спробували спалити офіс? Ну, ви знаєте, Вот почему я стала говорить о первом первой версии, что это в целом по Украине это первая версия, а вторая версия нашему фонду 11 лет и мы взяли на себя такую функцию в громаде, как не молчать, когда видим непрозрачную благотворительность. Фонд настолько бережно взращивает ростки доверия людей к благотворительным фондам и к благотворительности вообще, что когда мы видим, как топчутся эти ростки, мы не молчим поэтому была цепь э -э таких наших мероприятий с разными проявлениями непрозрачности благотворительности. И эти фиолетовые человечки на проезжих частях улиц всех городов Херсона, мы их фактически выдавили, наш фонд, с помощью и милиции, и ГАИ, налоговой, и мы их выдавили из Херсона. понял uh, Лариса, das... то-то разумеем, другой мотив ну, вы пояснили. А, а второй, а второй вариант, мы сейчас э, э, говорим о том, что и выступали против некоторых э, благотворителей, ну, mm -hmm. может быть, даже в кавычках их назвать, которые э, занимаются помощью армии и не хотят отчитываться, откуда пришли деньги, куда они потрачены, кому указано, оказана помощь. Вот ведутся в соцсетях такие дебаты, знаете, и я думаю, что это э, могут быть те, кто... Кого ми роздражаємо будь-якому випадку? Ми розуміємо, що вже на цього разу ви подали заяву. і міліція буде розглядати так. цей випадок. Скажіть, будь ласка, чи зупинив підпал роботу вашого фонду? Чи ви далі можете продовжувати свою діяльність, чи все ж ви мусите почекати, поки все не буде відновлено? Ні, ви знаєте, ми не будемо останавливатися. Як я вже сказала, слава Богу, що це тільки внешній підпал. Пострадали окна двері. Ми завтра, сьогодні, завтра, все это поправим. Фонд продовжає. работать мы ни в коем случае не остановим свою деятельность поскольку мы достаточно крепко стоим на ногах и мы уверены в том чем мы занимаемся и как мы это делаем потому что фонд э, стоит принципиально на позициях не работать черным налом все с баланса фонда на баланс воинских частей под мокрую печать Ну вот это я думаю тоже воздражает понял рассуду жеидякую вам.